На кухне снова грязная посуда. Зачем я только вспомнила о ней? Сегодня мыть проклятую не буду, а стену лучше брошу посильней и закричу. Не просто так, стихами, не зря же назвала себя поэт. И вот уже усталость отступает, поэзия в душе включает свет. Сажусь за стол, беру листочек в клетку, ловлю им рифмы сладостной тиши. Прекраснее минуты нет, чем это, приказывает муза мне, пиши. И я пишу: поэзия, ты чудо, одной тобой хочу наполнить жизнь. А в раковине грязная посуда прошепчет мне: от прозы не сбежишь.